Привет, друзья! Меня зовут Артемий Троицкий. Продолжается бесконечная видеоэпопея просветительская под названием «Популярная советология Попсовет». И сегодняшняя тема – советский патриотизм versus советский интернационализм. Ну, в общем-то, уже по заголовку понятно, что мы имеем дело с неким парадоксом. С одной стороны, как мы отметили в прошлом выпуске, Советский Союз был в высшей степени милитаристским и достаточно агрессивным государством. С другой стороны, всячески пропагандировался пацифизм и интернационализм. То есть, с одной стороны, вот этот вот патриотизм, мы советские люди, советское значит отличное, мы лучше всех, мы строим коммунизм, все остальные нам подметки не годятся. С другой стороны, при всей вот этой вот явной такой имперской спеси, Советский Союз позиционировал себя как государство интернационалистическое, как государство, которое дружит, ну, если не со всеми, то, по крайней мере, с большинством стран мира, помогает им всячески и так далее. Это все связано, естественно, с идеологической базой Советского Союза, каковой, естественно, является марксизм, а также марксизм-ленинизм. А марксизм предполагает, что классовое сознание у людей гораздо важнее, чем национальное сознание. Поэтому, скажем, главный лозунг, как известно, марксистский – это «пролетарии всех стран, соединяйтесь». То есть неважно, из какой вы страны, с какого континента, какого цвета ваша кожа, но если вы пролетарии, то вот классовое чувство должно, значит, вас соединять, и это важнее, чем все национальные предрассудки. Ленин, надо сказать, в этом смысле был абсолютно последовательным марксистом. У него есть всякие работы на эту тему. Самая известная из них – это, наверное, «О национальной гордости великороссов». Такая, в общем-то, фактически антипатриотическая работа, где он пишет как раз о том, что вот классовое сознание – это важно, а вот все вот эти вот национальные закидоны, особенно великодержавное, это все очень даже плохо, реакционно и так далее. Но Ленин был идеалистом, понятное дело, поэтому, когда за дело взялся Сталин, то, в общем-то, все до некоторой степени изменилось. С одной стороны, он продолжал поддерживать коммунистический интернационал, Коминтерн так называемый, но он нужен был ему в первую очередь, значит, для того, чтобы как-то продвигаться, в том числе там и шпионить и так далее за границей и усиливать свое влияние за рубежом. Все равно Коминтерн долго не продержался. Большое количество этих иностранных коммунистов, которые жили и работали в СССР, были посажены и расстреляны. Ну а после войны и вовсе начался разгул великодержавного шовинизма, скажем так, интернационалистов стали называть безродными космополитами, пошла борьба не на жизнь, а на смерть с западным влиянием, в том числе западной культуры, были под запретом западная музыка, западное шматье и так далее. Ну, помните истории со стилягами, разгибанием, выпрямлением инструмента под названием саксофон, запрет джаза, плюс, естественно, государственный антисемитизм, дело врачей и евреев. На самом деле в СССР спасла только смерть Сталина, потому что 1953 год вообще должен был стать годом массовой депортации всех евреев в Сибирь, для чего, собственно, и была создана так называемая еврейская автономная область. То есть для них там было создано на берегу Амура в тайге такое специальное гетто, куда всех евреев должны были сослать.
где-то чуть ли не весной даже 1953 года или летом должен был начаться этот процесс. Сталин, слава богу, сдох, и этого не случилось. Хотя там убили Михоэлса, там всякие процессы шли антисионистские. Жолобью, естественно, в общем-то, это было симпатично, за что, собственно, Сталина российское жлобье до сих пор и уважает, и любит. Но после того, как Сталин отдал концы, началась так называемая оттепель, ну и, как тогда любили говорить, начали восстанавливаться ленинские нормы в партийной и советской жизни. И одна из этих ленинских норм как раз стояла в возвращении к этому самому интернационализму. Советский Союз стал себя позиционировать как страна открытая, как страна гостеприимная. Естественно, фестиваль молодежи и студентов 1957 года. И пошло-поехало. Естественно, это все совпало с некоторыми международными процессами, там типа революция на Кубе, деколонизация в Африке, 60-й год, в СССР открывается университет имени Патриса Лумумбы специально для обучения в нем всяких студентов, преимущественно из развивающихся стран и так далее. На всех уровнях, опять же, от школьно-детсадовского там, ну и до более серьезных всяких партийных съездов и прочее, всячески выражалась солидарность с борющимися народами Африки, Азии, Латинской Америки. Ну, естественно, война во Вьетнаме, проклинаем американский империализм, значит, да здравствует Хо Ши Мин и героический вьетнамский народ. Про кубинскую революцию я уже сказал, но там еще была сторона Чили, солидарность с Чили, Сальвадор Альенде, Виктор Хара и так далее. Это уже 70-е годы, уже после Хрущева. Тут можно всегда какие-то контрпримеры приводить, типа той же интервенции в Чехословакию, но даже она называлась там типа оказание братской интернациональной помощи народу Чехословакии, который там запутался в социализм с человеческим лицом. Вот. Или, скажем, интервенция в Афганистан тоже называлась братской помощью братскому, опять же, или какому-то там еще дружественному народу Афганистана. Все это в СССР вот было как-то намешано и перемешано. В любом случае, тут я должен вернуться к такому уже стандартному, наверное, для нашей советологической передачи финалу, все равно это было гораздо лучше и правильнее и справедливее, чем то, что происходит в современной путинской России. Потому что у Советского Союза, как вы прекрасно знаете, у него было много союзников во всем мире. То есть мало того, что были оккупированы восточноевропейские страны, организации Варшавского договора и так далее, это как раз была такая как бы самая позорная часть этой Советской империи. Но были и вот все эти страны Африки, Азии, Латинской Америки, которые искренне, значит, верили в марксистскую, ленинскую и хрущевско-брежневскую утопию, с ними была дружба, и во всяком случае, никак невозможно было сказать, что при том, что висел железный занавес, но железный занавес, он висел только, скажем так, в определенном месте. Он висел между СССР и цивилизованными западными капиталистическими странами. А в других местах, в общем-то, железного занавеса не было, и учились в Советском Союзе десятки, если не сотни тысяч студентов из развивающихся стран. И никак нельзя было сказать, что страна СССР находилась в изоляции. В той изоляции, в которой она находится в настоящий момент, где кроме несчастной Белоруссии, еще более несчастного Судана, не Судана, а Сирии, а также омерзительного Ирана и тоталитарной Северной Кореи, в общем-то, нет больше в Российской Федерации никаких друзей. И никому она нафиг не нужна, если кому-то только и нужна, то
исключительно из корыстных побуждений, как источник, там, скажем, дешевой нефти, газа или бесплатного оружия или чего-то еще такого. И в этом смысле, конечно, Советский Союз был в плане своих международных вот этих интернационалистических связей гораздо прогрессивнее, скажем так, и эффективнее, чем нынешняя путинская Россия. Вот примерно так обстоят дела с патриотизмом и интернационализмом в СССР. Меня зовут Артемий Троицкий. Это видеоэпопея «Поп-совет. Популярная советология». В следующем выпуске, я так думаю, у нас будут ответы на вопросы, которых накопилось уже очень и очень много. Всем пока. Счастливо. Заходите еще.